И здесь мне было интересно с точки зрения, как проходили ваши репетиции. Это каждый раз импровизация была, или вы, это написанная музыка, на которую Жозеф, как сказать, к ней, скажем так, апеллировал, или каждый раз у вас, да, каждый раз вы, получается, создаете что-то вместе. C'est un long sujet, la musique écrite et la musique improvisée, donc je ne vais pas m'étendre, il faudrait une interview de 3-4 jours, une semaine peut-être. Donc pour aller très très vite, l'improvisation est le moteur d'un premier jet, qu'il soit sonore, qu'il soit gestuel, qu'il soit de la pensée même. C'est un ingrédient qui devient compositionnel, parce qu'à force d'improviser, on inscrit quelque chose, on mémorise quelque chose, donc on compose, c'est une autre manière d'écrire, c'est une autre manière de composer. Donc c'est, je viens de là, mais je viens aussi beaucoup de la musique écrite. Je compose aussi, mais quand je compose, il y a juste un ou une décideur, parce qu'on joue ma musique, mais j'ai souvent, parce que j'ai compris différentes choses que je ne peux pas développer là, ça serait long, et j'aime écrire, composer pour des improvisateurs, c'est-à-dire des musiciens créatifs, parce que les musiciens sont créatifs avec leur instrument, et j'aime ça, et j'aime que l'œuvre, j'aime, c'est un mot qui fait peur, ou que j'aime moins, le moment de cette rencontre avec des improvisateurs et des décisions de ma part sont uniques parce qu'elles vont bouger et changer chaque fois qu'il y aura une performance. Et j'aime cette aventure-là et ce risque-là. Voilà. Donc pour revenir au travail avec Joseph, bien sûr qu'il y a eu improvisation, mais à force d'improviser, s'inscrit et s'écrit même des choses, et qui après à voir avec une structure, une organisation et une composition. C'est évident. Надо сказать, что это очень долгая история, потому что это мой любимый конек, и чтобы полностью ответить на этот вопрос, потребовалось бы 3-4 дня, а может быть неделя, поэтому я не буду долго распространяться на тему этой разницы между импровизацией и, собственно, композициями. Но надо сказать, что импровизация, музыкальная импровизация является двигателем для всего, что создается на сцене, для движения и даже для мысли, то есть это необходимый ингредиент. И импровизация в какой-то степени является процессом памяти, связанным с памятью. Но, конечно, есть и другая композиция, то есть это, по сути, импровизация является некой другой композицией. Да, я пишу также музыку, собственно, композиции, да, то есть не импровизационные. И там все равно там есть какие-то пары решающих моментов. Но я люблю писать музыку именно для импровизаторов, потому что импровизаторы являются креативными, творческими музыкантами. И мне нравится эта авантюра, потому что каждый раз, встречаясь с ними, при каждой встрече, мое решение будет уникальным. То есть импровизация будет уникальной, и чтобы, соответственно, вот эта авантюра и этот риск для меня являются главными, и они меня интересуют в этом творчестве. И отвечая на ваш вопрос, возвращаясь уже к работе совместной с Жозефом, безусловно, каждый раз это импровизация, но у нее, конечно, есть какая-то определенная структура. Так это происходит. Прежде чем поговорить еще про спектакль, я хотела еще один вопрос задать по поводу вашей работы с Кейджем, потому что он тоже известен тем, что когда они с Каннингемом делали отдельно хореографию, отдельную музыку и встречались только на сцене, и как-то можете просто немножко рассказать, что вы делали? Кейдж для вас писал, как вообще это все работалось, как это происходило? Oh, il y a 3 questions dans une question. Прям 3 вопроса в одном вопросе. J'ai rencontré Cage en 1973, donc ça fait très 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 longtemps. J'ai joué du Cage, parce que j'ai été très rapidement dans la musique de mon siècle, elle n'est pas contemporaine, elle est tout simplement de mon siècle, comme disait John Cage. J'ai compris, j'ai travaillé avec Cunningham et Cage dans une sorte de très grand workshop dans les années 80 en Angleterre, pour comprendre sa pensée, sa philosophie, et un peu sa musique aussi, avant tout
musicien, mais je pense que Cage était un performer, parce qu'il a touché l'écriture, tous les gestes, la peinture, et j'oserais dire le mouvement, puisque travaillant immensément avec Cunningham. Ça, c'est ce que je peux dire avec Cage. Ce que j'ai compris de Cage, parce que je ne pense pas qu'il improvisait avec Cunningham. Cage préparait toujours ses partitions, ses matériaux, son organisation instrumentale. Mais surtout, il y a eu une époque, il faut que je parle vite de tout ça, on appelait ça open form. Donc c'était ouvert avec, Cage avait toujours la notion du temps, parce que la musique, la pensée, l'art en général, c'est du temps qui s'écoule dans le temps présent. Donc il a toujours eu un stopwatch, on appelle ça, un chronomètre. Donc il y avait une partition, le sujet c'était une musique ouverte, pas totalement composée, mais il n'empêche qu'il y a toujours, quand on joue et on travaille du Cage, il y a toujours une partition, il y a toujours une référence à un pupitre, à du papier, et que lui décide et compose. Donc c'était le compositeur. Mais ayant été très très proche de Cage, plus tard il écrit une partition, une musique, étant très très proche, j'ai compris, j'ai appris même, c'est une des très très grandes personnalités, comme Duchamp je dirais, du XXe et XXIe siècle, très très grande personnalité, très protagoniste de beaucoup de langages, pas simplement dans l'univers des sons, il a donné beaucoup. Il nous donne ce regard et cette expression d'être soi, d'être responsable, libre, soi-disant, mais d'être soi, d'entendre tous les sons. C'est important de dire ça. Sans hiérarchie. Nous sommes envahis de hiérarchie. C'est-à-dire, il faut jouer un son beau. Et si ça... Qui a décidé que c'était pas beau? Il y a une discussion qu'on peut ouvrir. Je vous dis, il faut 5-6 heures. Donc... C'est beaucoup moins long parce qu'il faut traduire. Si, si. Tu vois, parce oui, que mais on tu m'offre continues un après. champ, d'accord. Oui, oui, alors, mais au moins jusque-là, tu vois, Tu penses à l'autre. Je garde la... С Кейджем мы в первый раз встретились в 1973 году, и можно сказать, что это музыка моего века, но не совсем мне современная. И затем мы вместе с ним участвовали в воркшопе в Англии в 80-е годы. Но надо сказать, что Кейдж не импровизатор, он композитор скорее. То есть можно сказать, что это композитор открытой формы, open form. То есть там присутствовали различные жанры, и написание музыки, и даже живопись, то есть различные искусства. И по сути у него всегда была какая-то партитура. То есть он всегда что-то готовил материалы, готовил оркестровку, то есть он очень много проводил подготовительной работы. Поэтому всегда существовало вот это понятие open form, то есть у нас музыка движется во времени, как и вся жизнь, поэтому всегда был секундомер, стоп-вотч, да, и дальше можно было как-то импровизировать. То есть тема — это открытая музыка. Но Кейдж, конечно, великий человек, он очень много предвосхитил в своем времени и дал нам возможность взгляда на то, как быть собой и быть внимательным ко всем звукам, и чтобы между ними не существовало какой-то иерархии. Потому что если я делаю такой звук, то кто сказал, что это некрасиво? То есть свобода, ответственность и отсутствие иерархии. Juste pour finir ce son-là, il disait beaucoup de choses, Cage. C'est un penseur aussi. Il a écrit de la poésie, il était très multiple. Mais quand il dit, il y a des grandes comme ça, sentences, des grandes phrases, laissez les sons ce qu'ils sont. Les sons, il ne parle pas de musique, hein. Laissez les sons. Il a dit d'autres phrases comme ça. Je n'ai jamais écouté un son sans l'aimer. Virgule. Virgule. L'erreur, c'est la musique.
c'est extraordinaire. C'est-à-dire que, voilà, il faut laisser d'ailleurs les gens réfléchir, je ne vais pas développer. Donc il nous donne cette chance d'être libre, d'aimer, c'est pour ça que et une sonate de Beethoven, si on veut, et il ne fait pas de différence. Il nous propose cette chose-là. Donc il nous ouvre une écoute, un champ d'écoute immense. Et ça, c'est extraordinaire. Il nous a beaucoup donné. Il nous a beaucoup donné. Дело в том, что Джону Кейджу принадлежит очень много интересных фраз, он был также мыслителем. Вот одна из этих фраз: «Оставьте звуки тем, что они есть». То есть звуки — это не музыка. И вот еще одна фраза: «Я никогда не слышал ни одного звука, который бы я не полюбил», запятая. «Ошибка — это музыка». Сейчас я не буду на эту тему больше распространяться, я хочу, чтобы вы обдумали все сказанное. То есть он предоставлял слушателю свободу выбирать между сонатой Бетховена и вот этим звуком. То есть он не делал каких-то заведомо различий и не создавал иерархии. И поле, которое существует в нашем слуховом опыте, оно огромно. Я сейчас, видимо, опять иду по большим вопросам. У меня сейчас вопрос есть к Жозефу. La lecture est une affaire purement personnelle, parce que j'aime lire, et donc je pratique la lecture, et pourtant j'écris pas, et j'utilise pas le texte sur le plateau. C'est une façon de se préparer, pour moi, qui est important, de lire beaucoup. Mais elle a cité ces interviews où effectivement je parlais de mes observations, de gens. J'observe, je suis, n'importe où je me trouve, j'observe tout le temps. Des attitudes de gens, mais pas seulement de gens, des animaux, de tout. Donc je reçois des informations, et après, sur lesquelles je me souviens, si ma mémoire retient de choses, alors je dis, bon, d'accord, je peux intégrer pour mes mouvements, surtout. Надо сказать, что так же, как и Кейдж, я получаю вдохновение отовсюду. И Кейдж для меня очень важен как мыслитель. Ну, что касается литературы, то это очень индивидуальная вещь, очень личная. И я очень люблю читать, но на сцену я тексты не выношу, то есть, как правило, это этап подготовки. Что касается интервью, о котором вы вспомнили, да, это были мои размышления, и я говорю как раз в нем, что меня вдохновляет все, то есть я внимателен ко всему, на все обращаю внимание, на позы людей и даже животных, то есть практически все. То есть я получаю информацию отовсюду, и потом, если она у меня как-то вспоминается, то я могу ее использовать в спектакле и включаю ее в свое движение. У вас было время на размышления еще пока. Спасибо. Это вопрос, Джоэль, это вопрос, вот вы, я знаю, что вы в основном операционный музыкант, а где вы видите свои корни? В джазовой музыке или европейской классической? Вот один из первых вопросов. Je viens d'un parcours et d'une histoire classique, donc de la musique européenne, occidentale, je dirais plus qu'européenne, occidentale. J'ai ce parcours-là. Et puis par goût, par aventure, et sûrement avec l'instrument que je joue, je pouvais ne pas être consciente de l'importance du jazz étant contrebassiste. Mais je n'ai pas la culture jazz. Moi, je suis une enfant du free jazz. J'allais écouter les blacks au centre américain, maintenant on dit afro-américain, parce que tout ce qui était créatif dans les années 70 se déroulait au centre américain. La danse, la modern dance, contemporaine sûrement, African dance, le sound poetry, la poésie sonore, et le free jazz. Donc j'ai écouté tous les protagonistes de ces musiques-là. Braxton, Art Ensemble de Chicago,
Alan Silva, Bill Dixon, Frank Wright, Frank Lowe. Donc j'allais écouter. Donc c'est une matière, c'est une texture, c'est une énergie, c'est une jubilation de ces musiciens qui ont créé leur musique. C'est un exemple pour moi. Ils ont créé leur musique. Le jazz est une musique afro-américaine. Donc ça m'a donné des vibrations, ça m'a donné des différences, ça m'a donné des questionnements. Et en même temps, j'ai toujours été intéressée, et ça continue, par forme, structure, organisation, par l'aventure du son, la matière sonore. Donc très jeune, j'allais écouter le free jazz et je jouais la musique savante, ça s'appelle comme ça, la suite de la musique classique, c'est toujours la musique savante, dans la musique de ma génération, de mon siècle. Donc j'ai de suite adhéré à la musique contemporaine. Donc chez moi, il y a une sorte de trilogie qui continue sûrement. Donc le background, la curiosité et cette contemporanéité. Comme Joseph, je pourrais rajouter, je suis quelqu'un qui lit beaucoup. Je suis dans la littérature et la poésie aussi, beaucoup, beaucoup. Très jeune, pour différentes histoires, qui fait qu'on passe aussi des heures, des temps immenses dans des trains et des avions, et on a des temps uniques, extraordinaires pour lire aussi. Donc il y a aussi ce temps-là. Donc j'ai ce mélange en moi, j'ai cette trilogie en moi, et je l'ai toujours eu depuis l'âge de à peine 20 ans, 19 ans, si c'est une réponse à la question. Ну, по своему опыту, по своему происхождению, конечно, я представитель скорее классической западной музыки, и не столько даже европейской, сколько вообще западной музыки. Но что касается вкуса, моих пристрастий, любви к авантюре и, собственно, моего инструмента, который тоже что-то диктует, невозможно не знать джаз, играя на контрабасе. Но я всегда увлекалась фри-джазом, и, конечно, это центральноафриканская музыка, вот 70-е годы, это был танец, современный танец, модерн дэнс, звуковая поэзия, фри-джаз и все вот имена перечисленные. Поэтому для меня это материя, текстура и какое-то восхищение, какое-то празднование, ликование музыкантов, которые играют джаз. Это определенная вибрация, какие-то различия и мои интересы к форме и структуре. То есть это определенное приключение и авантюра. Вот. Ну и, конечно, современная музыка, фри-джаз и классическая музыка, то есть своего рода такой триптих получается, трилогия. То есть, что касается, значит, бэкграунда, и плюс, конечно же, я очень тоже люблю литературу, очень много читаю, и надо понимать, что мы много времени проводим с Жозефом в поездах и самолетах, поэтому чтение, конечно, просто занимает еще и много времени, но также мы очень любим чтение, то есть это и литература в широком смысле, и поэзия в частности. Ну, второй вопрос, вот, что вам больше нравится, работа в студии или концертное выступление? Мне вот думается, что большинство ваших пластинок это, по-моему, концертные записи, я так вспоминаю. Что для вас больше ближе, как и музыкант, именно импровизатора? J'ai beaucoup enregistré, mais c'est pas le fait d'enregistrer. Ça m'était pas important d'enregistrer. C'est le fait de faire de la musique avec les autres, avec des fidélités, des groupes avec qui je joue depuis des années, et des rencontres. Et pas simplement avec des musiciens européens, mais des musiciens aussi japonais, des musiciens américains, des musiciens canadiens, des musiciens israéliens, des musiciens arabes. C'est une aventure que j'aime, qui me fait réfléchir. Ça, c'est inné en moi, c'est pas voulu. Je pense être une gitane, je suis une gypsy, je suis une femme sur les routes. Ça veut dire beaucoup on the road. Mais après, on rentre chez soi et on réfléchit, c'est évident. Ça, c'est un point. Le deuxième point, c'est que l'exercice, le partage, quand on monte sur un plateau, il y a un public. Et j'aime cette aventure, je rajoute, risquée, presque
une sorte de ravin, je ne sais pas si vous allez trouver un ravin, entre la vie et la mort de ce que nous sommes, de ce fil tendu et cet exercice d'être dans le real time. Donc j'ai beaucoup enregistré en direct, en live, parce que je pense ce rapport aussi avec le public et ce presque danger d'être soi avec toute l'humanité, tous les risques, même le ratage. C'est bien de rater, parce qu'on rate sans arrêt des choses. Cette perfection chez moi n'existe pas. Donc le ratage et cette aventure avec le public, dont effectivement je préfère, l'aboutissement c'est ça, je préfère jouer en public, dans ce vrai temps de la vie, parce qu'on parle de la vie, parce qu'on parle de ce que nous sommes nous. C'est que ça, monter sur un plateau. Oui ou pas? C'est que ça. C'est autre chose. On n'est pas en plastique. Ça va? Просто не важно, на самом деле, сколько записей. Для меня важен факт, как можно сделать музыку с другими, поделиться музыкой с другими. И важны музыкальные встречи. То есть я играла со многими музыкантами, не только европейскими, и японскими, и американскими, и канадскими, и израильскими. То есть на самом деле я цыганка, житана. Поэтому для меня очень важен вот этот факт игры с другими, возможности делиться музыкой с другими. А второе – это делиться музыкой на сцене перед публикой. И для меня это определенная авантюра и риск. То есть это такое некое узкое ущелье между жизнью и смертью, какая-то узкая полоска. И все происходит real-time, то есть именно в реальном настоящем времени. И нужно в этот момент быть собой. И я принимаю все риски, в том числе и риск провала, потому что это абсолютная иллюзия, что достижимо какое-то совершенство. А интересно именно принимать все. Поэтому, конечно, я просто очень люблю играть вживую, и для меня это важно, потому что я живая, и мы же не из пластика. Ну, надо сказать, что я при помощи своего звука иду в сторону Жозефа, в сторону его пространства, его мистерии. То есть сначала действительно меня поразил этот великий поэт Аттила и вот этот его поезд с повторяющимися мотивами. Но для музыканта очень важно иметь какие-то основы, план, организацию, а дальше может быть импровизация, в которую уже вписывается структура, которая играет на структуре, которую дает Жозеф. То есть поезд и смерть. Вот этот мотив постоянно повторяющийся, он повторяется несколько раз в спектакле. То есть спектакль, он очень серьезный, и он начинается с нижней ми, то есть самой низкой ноты на моем инструменте. И я не знаю, может быть, вы заметили, кто-то из зрителей заметил, кто-то нет, была еще звукозапись, которая сопровождала пьесу, тоже там тоже присутствовала нота ми примерно на 40 минут. То есть звукозапись, затем мотив, построенный вокруг какой-то тональности, всегда нужна тональность, и потом несколько поездов. То есть первый раз, когда Жозеф рисует бабочку, там переходит на ре, мажор или минор, и потом вот эти повторы, то есть гармонический сюжет струны. И затем ми идет крещендо, когда добавляются ударные, и еще где в тот момент, когда Жозеф рисует вот этого зверя, то же самое, опять появляется вот этот навязчивый мотив. Что появляется движение. Мне кажется, да, вопрос еще был про то, как репетиции из музыкального с движением столкнулись. Combien pendant la répétition, le mouvement se confronte